А вы знали, что если на меня подпишется, то через 3 недели по почте придет вот такая ручка с амонгусами. И она пишет, и эта ручка можно писать и стирать. Вот ластик. Сейчас покажу. Вот напишу. Такие. Теперь стираем этим ластиком. Она стирается. Во, стерлась. Просто у меня плохо. И если подписку оставите, то еще получите по почте ручку Among Us и вот эту линейку в подарок. Она гибкая, ее нельзя сломать. Так что, просто подписывайтесь и оставляйте подписку, потому что я могу задержаться. Ладно, всем.